Я проповедую сегодня на теме «Почему?» Это вопрос каждому из нас. Почему ты следуешь за Ним, за Иисусом, имеется в виду? Господь, время слушать Твое Слово. Пускай это Слово будет живо и действенно. Именем Иисуса, духом и жизнью провозгласи нам это Слово. Чтобы оно не только вошло в нас, но чтобы оно жило в нас. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: почему ты следуешь за Ним? Мы празднуем Рождество. Мы все знаем, почему мы празднуем Рождество. Слава Богу, мы спасены. Есть другие люди, которые празднуют Рождество, но не знают почему. Но мы знаем. Нам повезло, правда? Потому что мы спасены, мы знаем, что это такое. Но спасение для нас и хождение за Иисусом. Вы знаете, есть разные меры хождения с Иисусом. Мы просто спасены и собираемся вокруг Иисуса. Или мы действительно приняли решение стать учениками Иисуса. Когда Иисус жил на этой земле, была разная категория людей, которые следовали за Ним. Были толпа, просто куча людей. Но вы знаете, что толпа сделала, когда Его распяли? Когда спрашивали, кого сейчас выпустить вам? Иисуса или Варнава? Или как его? Варнава, да? Варава. Они сказали, что Варава пусти нам. И распни его, распни его, распни его. Это тех людей, кого он исцелял. Это тех людей, кому он проповедовал. Тем людям, кому он проповедовал. Это тем, кому он служил, кому он отдал себе. Потому что толпа — это всего лишь толпа. Обстоятельства меняются, и они все тоже меняются. Сегодня кричат «Царь иудейский», завтра воскресят по-другому, распни его. И когда некоторые верные ученики видели Иисуса, как его носили на Голгофу, женщины некоторые начали плакать. Они начали плакать об Иисусе. Они знали, кто он такой. А Иисус им говорит: не плачьте обо мне, плачьте о себе и о своих детях. Если мы еще в толпе, однажды нам придется плакать за себя и за своих детей. Поэтому у нас нет выбора, как только стать учениками. Мы должны принять решение не просто быть верующим поверхностно, не просто быть верующими, как все. Каждый индивидуально должен принять решение, что я хочу идти за Богом, как все ученики и апостолы. Я хочу идти до конца и отдать жизнь, даже если понадобится. Есть 5 категорий людей, которые следуют за Иисусом. И вы есть в одной из них, в одной из этих категорий. Напишите их. Но больше всего принимайте сердцем, слушайте сердцем. И вы есть для себя в какой вы категории из этих 5 категорий, которые следуют за Иисусом. Первая категория, которая следует за Иисусом, Евангелие от Иоанна, 6 глава. Евангелие от Иоанна, 6 глава. Женщины, если у вас кисты по-женски, положите, Господь сейчас исцеляет вас, положите руку. Евангелие от Иоанна 6:2. Написано такие слова: за Ним последовало множество народа. За Иисусом последовало множество народа. Потому что видели чудеса, которые Он творил над больными.
Вы заметили, что там написано? Первая категория людей напишите. Это люди, которые следуют за Иисусом, служат Иисусу, ходят в церковь, не потому что они знают Его, не потому что они пережили Его жизнь, не потому что они открыли Иисуса для себя, но они ходят за Ним, покидают свою работу, покидают свои дома, но и следуют за Иисусом. Знаете, по какой причине? Потому что они видели чудеса, какие творил Иисус. В этой церкви тоже происходят чудеса. Это напоминает мне евангелизации, большие евангелизации, крусейды. Люди в основном туда идут, потому что они хотят видеть чудеса. Иисус говорит, эти люди не знают меня, вы меня не знаете, вы не мои ученики, это толпа. Давайте подумаем с вами, почему вы сюда ходите? Не надо мне ответить в своем сердце, перед Богом, то, что Богу известно. Может быть, вы как раз в этой категории людей, которые ходят в церковь, следуют за Иисусом, потому что, если что, Он может делать чудо. Он делает чудеса. Им интересно в этом месте. Да, Бог часто использует чудеса, чтобы привлечь людей к себе. Допустим, Евангелие от Иоанна, также 10 глава, там написано, что Иисус сам говорит, что если вы даже не поверили в меня по моим словам, то поверите благодаря словам, делам, которые я делаю, дела Отца моего, которые я творю. То есть чудеса может служить как источник привлечения людей к Богу. Но это недостаточно, чтобы удержать людей с Богом. Многие из нас, да, мы действительно пришли в церковь, потому что мы нуждали в исцелении или освобождении родственников. Вообще-то, пока гроб не гранит, мужики обычно не перекрестятся. Правильно? Не любят перекреститься, пока гроб не гранит. Но после того, как мы приходим к Иисусу за какое-то благословение и чудо, очень важно, чтобы мы поняли, что нам надо укорениться вовремя и быстро. Если мы не укоренимся быстро и вовремя, знаете, что будет? Все равно отпадем. Можно и прийти к Иисусу через чудеса, но нельзя оставаться с Ним благодаря чудесам. Однажды надоело будет вам, неинтересно будет. Вы привыкнете к этому. К всему привыкают люди. К всему хорошему. Даже к чудесам привыкают. Девушки там. Алло. Можно сюда ваше внимание? Много таких людей. Они сидят здесь. Просто хотят слушать свидетельство. Проповеди. Ну слушают. Ну, сидят. Но они там на самом деле где-то у себя дома, где-то на рынке, где-то. Им все равно, они летают, они вертятся туда-сюда. Я надеюсь, что вы не из этой категории. За ним последовало множество людей, народа. И, к сожалению, большинство именно из-за этого и идут. Множество. Потому что интересно. Чудеса. Вот по этой же причине экстрасенсы, бабки. Знаете, что к ним тоже немало людей идут. Кто из нас знает, что мы должны быть лучше, чем последователи экстрасенсов. Иисус Спаситель, Он не экстрасенс. Чтобы вам стало лучше, чтобы вы были лучшими, чем последователи экстрасенсов и Кашпировский. Где тут Ирина, которая из телевидения, которая мой начальница бывшая? Ее нет, на второй служение, она в центральную церковь ходит. Вот Слава, который
builders, который би моим начальником, он ехал в Америку, чтобы делать телевидение, и он там видел этого Кашпировского. Он там встречал алкоголь хронический. Запивается это дело. Он общался с ним жил 3 месяца. Когда он еще не был спасен, конечно. Они пили с утра до вечера. И не только он. Какие-то художники русские, которые эмигрировали там. Поэты какие-то. Все, они просто пропадают там. Это человек, который почти всю страну держал в руках. Через гипноз. И люди ходили к нему. Из-за чудеса. Аллах, Тове. Толпа, который идет за чудеса. Почему вы здесь? Благодаря чудесам. Я знаю, что есть такие люди среди нас. Примите сегодня решение, что нет, я покидаю эту группу. Навсегда. Откуда нам это знать? Откуда мне знать, что есть такие среди нас? Потому что когда служение исцеления или служение помазания, больше людей мы видим, чем служение четверг или среда. Там надо уже надо уже усилие приложить. Или на ночное, молитвенное. Уже не столько много людей приходят. Люди хотят получать только. Проверьте ваши мотивы. Мы лучше, чем экстрасенсы. Вторая категория людей, которые ходят за Иисусом. Там же в Евангелии от Иоанна, 6 глава, 15 стих. Иисус же, узнав, что хотят прийти, нечаянно взять его и сделать царем, опять удалился на гору один. Знаете, кто эти люди такие? Вторая категория людей, напишите себе. Это та категория людей, та группа людей, которые ходят за Иисусом, потому что они ищут сильную личность какую-то, за кем-то закрепиться. Сильную личность, авторитетно, то есть. Они хотят символ власти, символ силы, сильного человека кого-то, за кого, уютнее с ним. Они ищут лидера. При этом имеют свои закрытые интересы какие-то. Они думают, если я поближе доберусь до пастора, поближе доберусь до лидера, мне так нравится наш пастор. И поэтому многие даже в нашу церковь ходят на пастора, не к Иисусу. Знаете, что такие есть? Вы знаете, что происходит? Что произойдет потом? Когда гонение, не дай Бог, если выставят пастора, как Иисуса на площади, раздеть и говорят, что мы доказали все, что он мошенник. Мы все доказали, мы выяснили. Мы вам дадим доказательства. Это же как на Иисуса. Они сказали, мы уже выяснили, что он мошенник. Он богохульник. Вот вам доказательства. Суд признал его виноватым. Хорошо, что суд еще меня как-то оправдал, да? Поэтому столько людей еще осталось. Но когда суд скажет, что нет, вы бы выяснили, и вы бы узнали, кто ходит только из-за авторитет в церковь. Сразу бы они бы стали бы ясно, потому что они бы сразу отпали бы. Вы знаете, если вы ходите в церковь ради личности, ради лидера, потому что вы просто впечатлены личностью пастора или лидера или кого-то еще, вашего друга, родственника, мужа, жены, вы потеряете это однажды, я вам гарантирую. И вы разочаруетесь так, что вы разбьетесь морально и духовно. Вы знаете, как это Бог делает? Иногда не дьявол даже это делает. Иногда это Бог делает. Вы знаете, как он делает? Он начинает показывать вам вещи в жизни этой личности, которого вы сделали идолом. И идеалом он начинает вам показывать вещи, которые вы не ожидали никогда. Которые вы думаете, он идеал. Как он мог такое делать? Что Бог начинает показывать вам изъяны
его характера или в его жизни, чтобы вы разочаровали специально. Чтобы вы знали, что он все еще человек. И он еще не достиг, никто не достиг. Допустим, Петр, вы помните его? Когда он думал, что я уже ходил с Иисусом, я уже крутой, он начинает полагаться и думал, что я уже кто-то, я знаю. Я никогда уже от Иисуса. Никто, упираясь на плод, не будет успешен. Никто, опираясь на человека, не будет успешен. Написано, что рука, плоская опора никогда не спасет. Разочаруйся, проклясть всякий человек, надеющийся на другого человека. Но Петр надеялся на себе. Он говорит, нет, никогда не отрекусь от тебя. Я же тебя знаю. Я никогда. Он забил, что плод противная штука. Вот это плод. Даже я себе не могу доверять. Могу только положиться на благодать Божью. Никогда не скажи нет, не могу, не буду, нет. Ты недостаточно сильный. Петр это очень быстро выяснил. Что он не силен. Никто из нас не силен в самом себе. Мы всегда должны сокрушаться и видеть себе, что нет, не я, но ты, Господь, твоя благодать. Но это когда человек себе так уповает. Он даже разочаровался в самом себе, Петр. Тем более, когда ты в другом человеке положишь свою судьбу и свою веру. Это еще быстрее разочаруешься. Ты еще быстрее разочаруешься. Ты скажешь, нет, но я уже хожу в церковь 5 лет, но пастор еще меня никогда не разочаровал. Дождется. Лучше положить руку, надежду и веру на того человека, который есть идеал. И на Иисуса. Он тебя никогда не разочарует. Но была, такая группа людей, которые ходили в церковь, потому что они, мы хотим делать тебя царем. Они всегда ищут царя, ищут лидера, ищут авторитета. Царем тебя сейчас поставят. Они ищут над собой авторитет. Это, конечно, хорошо. Но вы должны идти глубже это. Ваша вера должна быть глубже. Вы должны прийти к тому месту внутри себя, что вы говорите, что бы ни случилось с пастором. Даже если пастор сам отречется от Господа, я с ним до конца. Я иду за Иисусом. Ничего, что бы кто ни говорил, что бы ни случилось с людьми, с моей правой стороны, с левой стороны, я буду с Иисусом до конца. Я уже познал, кого я уверовал. И ничто, и никто, ничем ныне уже не изменит этого. Он есть мой король. Он есть мой господин. У меня пастор, да, я почитаю пастора, я люблю пастора и так далее. Но я следую за ним, пока он следует за Иисусом. Аминь. Как он следует за Иисусом. То вы, может быть, вы в этой категории людей, которые ходят в церковь, чтобы видеть авторитет. Но, потому что вы ищете царя, короля, кого бы поставить над собой. Но, лидер, авторитет. Потому что вы думаете, что если я буду возле него достаточно, однажды докапается на меня. Что-то дойдет до меня, что-то капает, да? То есть что-то дойдет, я свои крошки смогу. Но он меня дойдет до меня, я состоюсь. Пускай ваша надежда будет на Бога. Он будет использовать людей все равно, чтобы вы состоялись. Но ваша вера должна быть на него. Кто-нибудь слушает меня? Третья категория людей, которые ходят за Иисусом. Там же Евангелие от Иоанна, 6 глава, 15 стих. Или это то, что мы читали, так? Третья категория, 26 стих. 26 стих. Иисус сказал им в ответ. Друзья, если вы видели себя либо в первой категории, или во второй категории, начните сейчас думать.
Na shinte сейчас начинать делать серьезные выводы себе. Что Господь все. Я каюсь. Надо каяться в этом деле еще как. Это грех, что вы следуете за Иисусом за чудо, а не за Ним как личность. Это предательство. Это лицемерие. Или вы следуете за Иисусом, ходите в церковь ради пастора. Или из-за пастора. Это ужасное лицемерие. Вы попадете в ад просто-напросто. Третья категория людей. 26 стих. Иисус сказал им в ответ: истинно, истинно говорю вам, вы ищете меня не потому что видели чудеса. Видите, эти отличаются от тех. Те потому что видели чудеса ходят. А эти не потому что видели чудеса, но потому что ели хлеб. Еще и насытились. Класс. Мне так нравится Иисус. Как он замечает все эти дела? Он все видит. Я хочу вам сказать, что если Иисус, будучи во плоти, все видел, то тем более сейчас, как он все видит. Все затаенные мотивы и мысли. Видите, иногда сами не задумались. А я вам даю эти пункты, чтобы вы задумались, специально я это делаю. Он видит то, что вы даже не видите порой. Эти ходили за Иисусом, даже не из-за чудеса, но потому что они хотят состояться. Они хотят состояться. Это люди, которые начинают использовать Бога для своей цели. Знаете, Бог дает успех. И это факт, я проповедник успеха. Я проповедник успеха. Я уверен в успехе. Он говорит, что он вывел нас из Египта. И говорит, я вывел вас из Египта, чтобы вы насытили землю, где течет мед и молоко. Но мы не следуем за Иисусом, за Богом и за меда или молока. Мы не следуем за Бога, только чтобы насытиться или есть, чтобы состояться. Мы не используем Бога. Нет. Нет. Это кощунство. Это кощунство. Использовать Бога ради своей цели. И когда не получается, мы обижены на весь мир. Обижены на Бога, обижены на Иисуса, обижены на Духа Святого, обижены на церковь, обижены на верующих, обижены на пастора, обижены на весь мир. Даю пожертвование, что-то я не получил обратно. Ну, эгоист. Ты вообще-то вор на самом деле. Когда мы ходим в церковь, чтобы благодаря церкви, благодаря учению о процветании, или о том, что мы можем состояться и так далее, и мы начинаем только использовать Бога: о, Господь, дай мне то, дай мне то, дай мне то, дай мне то, а сами служить не хотим. Как только что наш пастор начинает говорить о группе 12, опять он начинает. Ну что с ним? Опять надоела мне эта группа 12. Бог-то знает ваши сердца. Тем более ваши мысли. Ой-ой-ой-ой. Я однажды слышал такое, что наши мысли звучат громче на небе, чем наши слова. Подумайте об этом. Бу-бу-бу-бу-бу. Может быть, это правда. Вы думаете, никто не слышал, никто все равно не знает. О, а там все на ура. Ну, колокольник там играет. Алло, друзья. Мы не должны ходить в церковь за Иисусом. И только из-за того, что Он может дать нам. Поймите правильный приоритет. То, что Он дает нам, это всего лишь следствие нашего посвящения Ему.
ищите прежде Царства Божие и правды, праведность Его. И тогда все остальное приложится нам. Значит, где приоритет? Царство Божие и праведность. Найди царство, зацепи за Иисусом зубами и живи святую образ жизни. Будь уверен, что ты живешь свято. И тогда все остальное приложится к тебе. Вы следуете за мною, потому что вы ели, вы хотите есть, вы хотите состояться, и вы насытились. Вы ищете своего. Аллах! Смотрите сюда, друзья. Даже когда мы находим наше призвание, нашу работу, цель, почему мы все делаем то, что мы делаем, это чтобы Царство Божье утвердилось на земле. Это чтобы Его имя прославилось. Это чтобы вся слава была отдана Ему. Вот почему мы бегаем, вот почему мы стараемся, вот почему мы все делаем. А то, что от того мы уже имеем много чего. Даже без этих вещей мы готовы идти до конца. Друзья, смотрите сюда. Послушайте, вспомните Иова. Дьявол это знает. Рано или поздно. Люди, которые ходят за Богом, пока все хорошо, или чтобы получить что-то, рано или поздно дьявол их поймает. Дьявол вас поймает, и вы все равно отступите от веры, не дай Бог. Потому что дьявол сказал Моисею, аминь, и Богу, что ты говоришь о Иове таком, ты хвастаешься о нем. Иов, он тебе служит и славит только потому, что у него все есть. Действительно, это правда, он дьявол заметил. Легче всего славить Господа, служить Ему, когда что-то получается. Ты не понимаешь, за что я уже хожу в церковь? Потому что он меня благословляет? Или потому что я Его люблю? Ты уже сам не понимаешь. Потому что он мне дает благословение, защищает, ведет, охраняет, благословляет. Или потому что он меня исцеляет. Почему я сам вообще хожу? Из-за этих благословений вот. Или потому что я Его люблю. Поэтому Бог позволил сатане. Люди всегда спрашивают, почему Бог дозволил сатане это проверки. Бог позволил сатане это испытать Иову специально, чтобы и Бог убедился. Бог-то знал. Но чтобы он убедился, доказать на дело. Делом все надо показать все делом. На деле Бог убедился. И чтобы Иов сам убедился, что он ходит за Богом, хотя у него все есть. Но на самом деле, даже если все уйдет, и даже если он потеряет все, он еще будет таким же ревностным. Он еще будет кричать аллилуйя. Он еще будет так танцевать. Он еще будет так прыгать. Сколько из вас будут еще прыгать и кричать аллилуйя, если у вас проказа наполнит, как Иова, будучи верующий? Я уверен, что многие из вас начнете говорить, о Господи, я же верующий, я же верующий, где ты смотришь? А Бог, где ты? А Бог даст вам такое испытание, чтобы проверить вас. Рано или поздно у всех будет, мы все пройдем через это. Может, кто-то умрет, который тебе дорог. И Бог уже знает, будешь ли ты все еще продолжать Его любить? До смерти твоего возлюбленного мужа, или жены, или сына, или ребенка, или кто-нибудь. Или после смерти, после этой потери, ты уже начнешь говорить, я уже не знаю. Ага. А ты был такая вот, до того. Самый святой, самый верующий, самый. Конечный итог. Отнято какое-то маленькое благословение, которое вообще-то ты сам не заслужил никогда.
Это не Бог вообще тебе, во-первых, это дал. Он просто собрал, а ты уже, я даже уже не знал, есть Бог или нет. Есть некоторые проповедники, которые любят ругать этого Иова. Я говорю, я не смею пока. Может быть, у них достает вера, но я не могу. Говорят, у него веры не хватает. Кто-то говорит, он какой-то, может быть, он вообще даже неправедный. Ты сначала пройди то, что он прошел. А потом будем слушать. Многие из нас, если бы мы прошли половину, от половины то, что он проходил, мы бы уже сдались давно. Аллах. Что-то тишина. Почему ты следуешь за ним? Это его Рождество сегодня. И важно нам выяснить этот вопрос. И важно нам решить для себя, что Господь все, не просто следует за Иисусом, но Он вообще целостно, Он мой суд, Он моя суд, Он моя жизнь. Я не хочу жить без Него одной минуты или 2 минуты. Я не хочу существовать без Него. Он моя жизнь. Я ничего не хочу иметь, если я не имею Его. Не хочу иметь ничего. Вот когда вы дойдете до этого места, тогда вы поймете, что вы верующие. И тогда вы докажете Богу. Вы знаете, там написано, по-моему, это 2 Тимофею, да, 2:19, по-моему, да? Или 1 Тимофею, 2:19. Это 1 Тимофею или 2, я путаю. Второе послание Тимофею, 2:19. Написано, мало ли что мы с вами говорим, я знаю Бога, я говорю на иных языках, я верующий, я герой, я то. Это ладно, все это понятно. Но там говорится, самое главное, Бог знает, познал Господь кого? Своих. Если ты ходишь в церковь за авторитет, допустим, ради пастора, он уже давно знает. Он-то знает, что ты не свой. Если ты ходишь за ним, только потому что чудеса происходят в церковь, он-то знает, что ты не его. А ты начнешь говорить, а меня он исцелил. Я раком болел, он меня исцелил. Я точно знаю, что Бог есть. Ну что? Ты так говоришь, декларируешь. Важно не то, что ты говоришь. Важно, знает ли он тебя. Что ты свой. А также многие из нас, которые ходят в церковь, потому что в этой церкви вы видите, что Бог дает нам прекрасное учение о том, чтобы мы состоялись в жизни, чтобы мы процветались и так далее. И вы не заметили, когда это уже стало вашей целью, не сам Бог, не искание Бога, не любовь к Богу, но чтобы вы ждете уже, когда ваши миллионы придут. Покайтесь и вернитесь к первой любви. Откуда вы не спали, покайтесь и вернитесь туда. Скажите Богу, Господь, даже если я ничего не буду иметь, даже если я ничего не буду есть, даже если ты ни одно благословение больше мне не дашь, до конца моей жизни я все равно, я твой, буду посвящен тебе. Я твой навеки. Я всегда говорю, если бы Бог только спас меня и не делал бы ничего больше для меня, и это перед Богом я говорю, я бы все равно верил Ему. То, что Он простил грехи, вы знаете, каким я был грешником? То, что Он это от тебя один Он сделал, это стоит, чтобы Ему служить до конца.
То, что он уже дает мне свою стороны, для меня это сюрприз. Хотя мы знаем, когда мы исполняем его слово, он верен, чтобы исполнить. Он всегда все равно это сделает, он всегда будет давать нам. Но что толку, что мы имеем камуфляж? Ну, то есть внешность, а содержания нет. Пускай будет содержание на месте сначала. Что я ученик Иисуса. А потом все остальное добавится. Дайте мне вот это, то, что мы считали. Как называется? И поздравление тоже. Если у кого-то есть из пастырей, есть поздравления. Вы сделали копии, тогда мы сделали. Да, тоже принесите. Четвертая группа людей, которые следуют за Иисусом. Откройте, пожалуйста, со мной Марка, Евангелие от Марка. 10 глава, 23 стиха по 30 стихи. И 23 по 30 стихи. Нашли? Марка 10. И посмотрев вокруг, Иисус говорит ученикам своим, как трудно имеющим богатство войти в Царство Божие. Извините, тут же я хочу, чтобы... Нет, попозже. После этой проповеди, когда буду свидетельствовать наши миссионеры из Турции, я хочу, чтобы все остальные люди, которые хотели свидетельствовать о чем-то, или дать жертву благодарения, чтобы вы прошли за сценой, вы будете говорить с пастором после проповеди. Но у меня 5 пунктов, это 4 пункт. Так, 23 стих. И посмотрев вокруг, Иисус говорил ученикам своим, как трудно имеющим богатство войти в Царство Божие. Ученики ужаснулись от слов его. Но Иисус опять говорит им в ответ. Заметьте себе, что он говорит им в ответ. 24 стих. Дети, как трудно, он объясняет, он знает, что они не поняли. Не имеющие богатства трудно войти в Царство Божие. А как трудно надеющимся на богатство войти в Царство Божие. Надеющийся. Что он имеет в виду, что имеющийся богатство? Он так и правильно говорит, но люди не поняли, поэтому он разъяснил. Имеющие богатство, которые имеют богатство и имеют их, как надежда, как опора, как упование. И вот таким трудно войти в Царство Небесное. Поэтому он говорит, надеющийся на богатство. Если мы с вами надеемся на богатство, мы несчастные всех. Потому что мы не войдем в Царство Божие. Поэтому надо наша надежда должна быть на Иисуса. А богатство что сделает? Приложиться. Если даже деньги есть, мы должны смотреть на богатство, на деньги, как я смотрю на деньги, допустим. Сколько бы это ни было. Для меня нет разницы между $50 или $5 и $5000. Нет разницы. Бумага и все. На самом деле. Я могу использовать, я понимаю, я не глупый человек, я понимаю умом, что 5000 много больше, чем 50 тысяч. Я могу использовать за 5000, я могу много чего делать. Но для меня это как бумага, все равно. Нет разницы. И пока деньги не станет травою для вас, не станет как песок для вас, вы не будете иметь их. Потому что если Бог допустит, чтобы вы имели, они завладеют вами. Но когда они станут ничтожны, ссором для вас, тогда Господь может доверять вам их. Вы не слушаете меня? Поэтому трудно, надеющийся на богатство, войти в Царство Божие. 25 стих. Удобнее верблюду пройти сквозь игонные уши, нежели богатому войти в Царство Божие. Вы понимаете, что такое богатый теперь? Богатый отличается от богатого. Имеется в виду богатый, который делает своим богатством не Христа,
Ni Hristos a его деньги или имение. Понимаете разницу, да? Наше богатство это что? Христос. А как по поводу мой миллион, или моя машина, или мой дом? Это вещи, которые я использую всего лишь. Это материал, то, что я использую, это материя. А мое богатство Христос. Разве это не чудно? Они же, 26 стих, посмотрите на реакцию учителей, учеников. Они же чрезвычайно изумлялись и говорили между собой, кто же может спастись тогда? То есть они уже были с Иисусом, это ученики его так сказали. Они уже научили, Иисус же сам учил о богатстве. Иисус же сам обещал им процветание, что они наследуют мира. А при чем тут, что он теперь говорит им, непонятно такое. Что он... Иисус, мы тебя так не знали. Ты нас не подведи. Тоже спастись может. Иисус воззрев на них говорит, людям это невозможно, но не Богу, ибо все возможно Богу. Что это имеется в виду? Если ты будешь положиться на себя, на богатство, людям это невозможно. Ты человек сам. Ты не войдешь в Царство Небесное. Но положись на Бога, ты обнаружишь, что запросто Богу все возможно. Ты можешь войти в Царство Небесное, если твоя вера и упование на Него. Вы понимаете меня, не? 28 стих. Это самый шокирующий момент. Ладно, что все другие ученики так говорят. Но даже Петр, самый горячий, затронул его. И начал Петр говорить ему, вот, мы оставили все и последовали за тобой. Иисус сказал в ответ, истинно говорим, видите, он только сейчас очнулся, что ему придется умереть, значит. Если получается, что он надеялся на что-то, мы оставили все и последовали за тобой, получается, что я что, останусь ни с чем? А как насчет дом, который я оставил? Как насчет семью? У меня же бизнес свой. Но я же уже, получается, разбитый тарек, или как мы говорим. Я оказался в разбитой корыто. Ни там. Бизнес уже закинул. Поэтому, когда Иисуса убили, первым делом, чем они занимали, они побежали в забитый бизнес. Захватили сет обратно. Они что-то надели, как же мы будем жить. Они надели что-то было у них внутренняя программа, своя программа. Поэтому Бог это им сказал. Много таких людей сидят в этом зале сейчас. Вы, конечно, Иисус, да. Бог, да. Он мой Бог, да. Я смогу умереть за него, да. Но вы же ждете. Я знал, что он обеспечит. Он даст что-нибудь. Не, он не позволит. Не, он не допустит. Нет, если, даже если я пойду за него, он позаботится об моим близких. Но я знаю, что он все равно даст мне больше. Он же обещал. И ради вот это тайное ожидание, ваше упование на именно то, что он обещал, что он даст. Это то, что вас как раз держит. Поэтому вы такой ревностный, как Петр. Это четвертая категория. Я знаю, что кто тебя не нашел в первой категории, или во второй, или в третьей, то точно уже нашел в четвертой категории. Но есть еще одна категория. Я знаю, что такие люди есть в этом зале. Андрей, поздравление. Я не хочу назвать имя кого. Это то, что я просил, не это. Так.
Смотрите еще раз на это дело. Петр молодец. И начал Петр говорить ему, 28 стих. Вот мы оставили все. Ну, открытый парень, да? Как я. Ну, что теперь с нами будет? Ну, вот что-то сдашь? Ну, вот чуть-чуть, ну как-нибудь, да. Вот мы оставили все и последовали за тобою. Иисус сказал в ответ, истинно говорю вам. Он такой спокойный всегда, не так нравится он. Истинно говорю вам. И он так правду говорит, действительно это истина. Нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли, ради меня и Евангелия, и не получил бы ними. В это время среди гонений во 100 крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, а в веке грядущем и в жизни вечной. Вы знаете, что там творилось после этого? Люди вдохнули. Да, слава Богу, вот так. Вдохнулись. Но поймите, почему тогда Иисус первую часть сказал им, сложная такая, что пока вы не забудете обо всем, вы вообще никто. Вы вообще не мои еще. Он сказал, кто тогда спасется-то? Слышите сюда. Иисус все равно правильно говорил. Да. Если вы оставили что-нибудь, Он даст вам 100 крат. Но прежде, я вам гарантирую одно. Слушайте сюда. Прежде чем Он вам даст 100 крат, прежде чем Он должен убедиться в том, что вы умерли для этого желания. Пока это еще подсознание там ждет, что вы все-таки рассчитываете на что-то, тем дольше будет длиться это ваши одиссеи. Вы знаете, что такое одиссеи, да? А если вы скажете, Бог, я только буду тебя служить, в этом моя обязанность. Я вам скажу, если ты сделаешь свою часть, чтобы только служить, все, умру, не буду иметь, не буду иметь. Если ты Бог так будет только служить, я тебе гарантирую, что Он свою часть договора 100% выполнит. Дайте Ему славу. Правильно. Вы знаете, почему многие из нас сейчас, да? Мы уже оставили вроде бы работу, мы оставили что-то, и не получили еще до сих пор 100 крат. Вы знаете почему? Слушайте внимательно. Семя, зерно, пока не упадет на землю, упавший на землю, пока не умрет. Многие из нас, мы как зерно, семя, мы уже упали на землю, оторвались, может быть, от мира, от деревни, от чего мы жили, на чего мы надеялись тогда в миру, уже упали на землю. Но вы знаете, это не хватает. Семя, упавший на землю, если не умрет, пока не умрет, что не сделает? Не принесет плода. Мы с вами уже упали в мира, стой, на что мы надеялись в миру, на землю. Но мы еще не умерли. Мы еще имеем желания свои, программы свои, какие-то
А мало того, что мало ли что уже упало на землю семя. Если не умрет, не принесет плода. Ну, видите, кто из вас когда-нибудь огород видели, или хотя бы видели, может быть, засеивали даже некоторые. Если это семя, вот, ну, зерно или что-нибудь, картошка даже, если не умрет на почве, на землю, в земле там, не будет же, ни раз не вырастет, не принесет плода, но это 100%. Друзья, что же Иисус хочет? Алло? То, что Иисус хочет, очень просто. Наша смерть. Нашу смерть. Для себя, для своих желаний, для своих программ. Полное упование на Него. Верующий, праведный, верою жив. Пока ты не умрешь, ты еще не начал жить. Полностью. Это четвертая группа людей. Да, это была четвертая группа людей, которые я вам говорил, которые мы сейчас говорим. Но посмотрите еще раз, друзья. С 24 стих. Но ученики ужаснулись от слов его. Какой у вас происходит реакция по этим словам, которые я вам говорю? Если у вас еще ужас внутри, трепете внутри, это значит, вы еще не умерли. Вы еще ждете своего что-то. Если вы девушка, вы должны быть в состоянии сказать, действительно, я пришел в церковь, что Бог мне дал мужа. Но теперь мне уже все равно. Будет муж, не будет муж, я все продан Христу. Вы, бизнесмены, должны были сказать, я вообще-то пришел в церковь, чтобы процветание пришло. Но теперь мне уже все равно. Пускай он меня употребляет, где хочет. Вы молодые должны говорить, все равно, моя жизнь уже не принадлежит мне, я только хочу угодить ему. Только тогда, когда умрет вот это семя, тогда только принесет плода. Пока вы не умрете для себя, для своих желаний, вы будете надеяться, и никогда не придет. А другие будут свидетельствовать. Другие будут рассказывать. А вы будете говорить, почему с другими получается, а со мной не получается? Потому что я хочу, чтобы мы сегодня заключили завет с Богом. И если кто-то заключит завет и не пройдет процесс этой смерти, этот завет не будет выполнен Богом. Это проповедь к завету. Вы должны сначала быть готовы умереть и говорить, что Господь, я все сдаюсь. И если ты скажешь, Господь, в Китае от сегодня собраться, брать, оставить собрать семью и поехать в Китай, готов. Если ты брось работу, начни там, что ты скажешь, все. Вот когда вы будете в состоянии так говорить, бросать все и умереть для себя. Вот что-нибудь для Иисуса Христа, тогда вы будете начнете жить. Как хотелось бы, чтобы вы поняли. Ученики ужаснулись от слов его. Но Иисус опять говорит им в ответ. Дети, как трудно надеющимся на богатство войти в Царство Божие. Мало ли, что мы это не получим, то, что мы надеемся, да, а что мы ожидаем. Но в Царство Божие можем даже еще не попасть, получается. Трудно войти в Царство Небесное. Кто-то попадет, кто-то не попадет. Вообще, получается, что весь наше спасение висит на пока мы не умрем. Висит. Как трудно надеющийся
на. У этих учеников эта категория, четвертая категория, у них была тайная надежда. Тайное упование на то, что Бог даст. Напишите это их характеристика. У них была тайная надежда. Тайное упование. Ну, скрытое, вернее. Ну, надежда, что Бог все равно. А Бог говорит, что надеющийся на что-нибудь трудно войти. А тогда, когда человеку это невозможно, Богу, если ты наоборот начнет стремиться и надеяться только на Бога, все становится возможным. Ты уже ничего не хочешь, ты уже ничего не требуешь, ты только на Бога уже надеешься, все становится реальностью. Разве это не класс, друзья? Бог хотел быть вот так жить. Значит, только веруй на Бога и все. Упование на Него. И тогда, когда Бог видит, что ты уже таким стал, и если действительно будешь готов оставить все, тогда будет истина, исполнено то, что сказано. И начал Петр говорить ему, вот мы оставили все и последовали за тобой. А Иисус тогда сказал, теперь ты готов принять ответ. Бог не есть неправедливый Бог. Он воздающим, ищущим Его. Все равно воздаст, но Он ждет свою смерть сначала. Поэтому Он начал говорить, что кто оставит что-нибудь ради меня, я гарант, Иисус говорит, я ваш гарант, что я вам 100 раз отдам на земле здесь. А там еще жизнь вечная. Но, даже те, которые оставили все, многие не дождутся эти 100 крат. Вы знаете почему? Потому что Он написал, что получите 100 крат здесь на земле, среди гонений. При гонении. А многие люди, они не любят гонения. Как только что они начинают нажимать гонения, неприятности, они убегают. А это значит, ты убегаешь от твоего благословения. Заметьте себе, как только что какое-то гонение идет на вас, Бог собирается вас чем-то благословить. Я вам подтвержду это. Посмотрите, пожалуйста, это 30 стих еще раз. 29-30 стих. Если гонение начинает идти на вас, это знак, что Бог в чем-то хочет вас изменить, благословить, поднимать, укрепить или что-нибудь делать. Иисус сказал в ответ, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради меня и Евангелия, и не получил бы ныне в это время среди гонений во 100 крат более домов, и братьев, и сестер, и отцов, и матери, детей, и земель. И веке грядущим жизнь вечную. Но заметьте себя в этом 30 стихе, и не получил бы ныне в это время среди гонений во 100 крат. Получите во 100 крат, но только среди гонений. То есть вы должны быть настолько преданы Богу, что не просто оставить физические вещи. Землю, родители, жену, с которой ты все равно не хотел жить уже давно. Бог-то знает. Поэтому он не только эти внешние признаки ждет. Внешний героизм. Он копает еще глубже как-то. Почему-то он любит так делать. Вы знаете, почему он так делает? Потому что он-то знает сердце твое. Человек видит внешнее, а он что? Вау. Поэтому он копает до кости. До кости.
Поэтому он говорит, даже эти благословения, которые ты хочешь иметь, они будут среди гонений. Когда гонение, это что это такое? Это угрозы жизни. Вот гонение. Что такое гонение? Это угрозы жизни. И когда ты готов вот так даже жизнью своей рискнуть, тогда Бог начинает все давать. Скажи кому-то рядом, я понял. И последняя категория людей. Группа порядка, вы подготовьте сейчас, потому что сейчас нужно будет и пожертвования, и газеты раздавать, да? Евангелие от Иоанна опять, давайте вернемся туда. 6 глава, последняя категория людей. Евангелие от Иоанна, 6 глава. С 66 стиха по 69. Есть у кого-то здесь в зале, который только сейчас что-то дошло до вас в этом проповеди. И вы принимаете решение, что Господь все. Сдаюсь, бросаю все. И Бог сейчас исцеляет вас. Особенно если у кого проблема с рукой. По-моему, это ладона руки или что-то такое. Будьте исцелены и здоровы. Откровение слов его приносит исцеление и освобождение. Евангелие от Иоанна 6, 66. 6 стих. С этого времени многие из учеников его, вот с этого времени, да, с того, то, что, как они поняли все то, что мы говорили до того, да, многие из учеников его отошли от него и уже не ходили с ним. Потому что они не были учениками. Они ходили либо из-за чудеса, или они ходили из-за авторитета, или они ходили из-за, чтобы они состоялись, потому что они насытились и ели, или они ходили из-за того, что они действительно бросили что-то. Может быть, все или не все, но они ждут что-то больше еще. И когда Иисус уже так перед фактом поставил, многие начали просто отходить. Но 67-й. Есть текст здесь, который действительно скажет, что вот такой Бог мне не нужен. В таком случае я лучше пойду в ад. То лучше отойти от Иисуса из-за этих вещей. Есть ли из вас таких? Бог нас видит сердце. Бог там видит сердце. Так что ваше решение следовать за Иисусом должно быть окончательным и неповоротным. 67 стих. Тогда Иисус сказал 12: не хотите ли и вы отойти? И теперь я от имени Иисуса задаю вам этот вопрос тоже. А вы? Не хотите ли и вы отойти? Проще всего говорит, что я не хочу измениться. Вот мне устраивает, как я живу. Я не хочу висеть на возласке. Я не хочу висеть на возласке. Я хочу всегда знать свое будущее быть застрахованным. Иисус есть лучшая застраховка. Симеон Петр отвечал. Это 5-я категория людей. Напишите себе. Это 5-я категория людей. Последняя. Это после всего этой стадии, как Петр уже прошел это все испытания все. Он умирал постепенно. Для многих из вас процесс смерти для вас будет постепенным. Но вы должны быть готовы отказаться от всего. Даже если все отдать, чтобы служить, угодить ему, вы будете говорить, я готов. И Петр дошел до этого уровня. И он сказал, когда Иисус сказал, не хотите ли и вы отойти? Петр отвечал ему, Господи, кому нам идти?
Ty один имеешь глаголе вечной жизни. И мы познали, и мы уверовали, и познали, что Ты, Христос, Сын Бога Живого. Это последняя категория людей, которые следуют за Иисусом. И в этом зале такие тоже есть. Немного, самые меньшие, немного численные такие, но есть. От один, от два, но есть. Что отличает эту категорию людей от других? Первое, напишите. Это люди, которые уже выяснили, что Иисус, которые уже сделали Иисуса господином своей жизни и судьбы. Они уже сказали: Иисус, ты не просто мой спаситель, но ты мой хозяин. Напишите, это первый признак. Люди, которые уже сделали Иисуса не просто спасителем и исцелителем, благословляющим, но которые уже сказали: все, ты распоряди, ты мой господин. Люди, которые уже стали рабами полностью для Бога. Куда ты направишь, куда я пойду? Это первая категория. Эти люди стали, он говорит, Господи. Они увидели Иисуса как Господа. Они открыли его как Господь, не просто как Спаситель. Они открыли его себе как Господь. Господь — это значит владыка, он владеет мной. Ты господин моей жизни. Ты мой Господь. Сделай что-то со мной. Второе, что отличает этих людей от прочих людей. Они видят чудеса, но это для них норма, это для них не удивляет уже. Они сами делают чудеса. Они любят Иисуса, что Иисус есть авторитет. Они любят ходить за ним, потому что он авторитетный, но это уже не цель. Потому что когда Иисуса не будет, они все равно пойдут за ним. И пойдут не просто по жизни свидетельствовать о нем, а на смерть даже пойдут за него. Поэтому эти люди, есть вторая категория, второе качество, которое их отличает. Эти люди уже сожгли мост за собой. Зажгли мост. Уже приняли решение, что обратного пути для них нет. Некуда идти. Зажгли мост. Или как мы говорим? Так мы говорим. Сожгли мосты. Сожгли мосты. Сожгли мосты. Зажег ли ты твой мост, который за тобой, мосты? Эти были такие люди. Третья характеристика, которая у них была. Он сказал, кому нам идти? Вот это то, что он говорил. Они уже зажгли мосты. Некуда идти вернуться. Зажгли мосты. Куда нам идти? Некуда. Все. Ты должен знать, что у тебя нет вариантов больше. Как только угодить ему. Третье его это самое. Третье качество, которое у них есть. Он говорит, ты имеешь глаголы жизни. Это есть люди, которые уже открыли себя Иисуса как источник жизни. Которые уже открыли Слово Божие для себя. Которые Слово уже стало жизнью. Иисус, Слово стало плотью для них. Иисус стало Слово, глаголы жизни. Они поняли, что нет Иисуса и нет жизни. Слушайте сюда. Вывод, самый главный вывод жизни. Ученика и моей жизни, и вашей жизни должно быть одно.
Ne uje 34 goda bude vetom gadu. Iza etu жизнь мою маленькую, я уже многих людей видел. И я хочу вам сказать одно. Человек, послушайте внимательно, человек, не открывший себя Иисуса, не состоявшийся человек, не состоялся. Это не состоявший человек в этом мире. Все. Он может быть президент, он может быть миллионер, он может быть... Но не открывший себя Иисус, не состоявшийся сейчас. Не состоявшийся человек. Все. Не состоялся. Все. Жизнь даром. И эти люди это поняли. Они открыли Иисуса как глаголы жизни. Это значит глаголы жизни. Он есть жизнь. Он есть смысл жизни. Он есть источник. Он есть сама жизнь. Потому что я путь, истина и жизнь. Они поняли это, что Иисус жизнь. Нет Иисуса в жизни человек не живет. Он существует. Они это поняли. Все. Отказаться от Иисуса или отойти от Иисуса, это то же самое, что нам умереть. Мы лучше умрем, даже чем отказаться. Ты есть глаголы жизни. Это четвертый я вам говорил, да? Теперь, третий, теперь четвертый. Теперь четвертый. Характеристика, имею в виду то, что отличает эта пятая группа от прочих. То, что их отличает от прочих. И мы уверовали и познали, что ты, Христос, Сын Бога Живого. Они знают Бога, Иисуса лично, Христа. Они открыли себя Иисуса как Христос. Они открыли себя, что Иисус это не просто очередной, лидер или что. Это Христос. Это Мессия. Они познали Его, они узнали Его, они познали, мы узнали, они говорили. И поняли, мы узнали познание Бога. Они не просто знают, что Он делает чудеса, они знают, что Он делает чудеса, но чудеса это всего лишь знамение, которое за Ним следует. Это еще не Иисус. Они знают, что да, Он авторитетный человек, то есть Он хороший лидер. Но они знают, что это всего лишь мелочи. Они познали Иисуса. Они также знали, что Он сделал им человеком, потому что Он сказал, следуйте за мной, и я сделаю вас. Ловцами человеком. Я сделаю вас. Он сделал их кем-то. Они знают, что Он имеет способность сделать нас состоявшимся человеком. Они знают, что Он имеет способность насытить нас. Но они поняли, что это еще не Христос. Это все то, что Он делает. Они знают, что Он может дать им 100-кратное благословение. Но это еще не Христос. Благословение Его. Они познали Его лично. Он сказал, мы уверовали и познали. Вот эта категория людей, которые открылись, познали Бога, они названы учениками. И через них Бог покарает себе землю. В какой из категории вы относитесь? Первая категория какая? Напомните мне. Какая? Забили уже. Это люди, которые ходят за Иисусом. И знаете, что я, чтобы мы делали? Все люди в этом зале преклоните вашу голову. Потому что сегодня будет освобождение нам. Освобождение полностью. И смерть. Начните посвящать себя Богу. Может быть, вы еще ходите в эту церковь. Потому что вы здесь, потому что Он делает чудеса. Потому что Бог, закройте глаза, будьте любезны, закройте глаза. Преклоните голову все. И вы тоже все, пожалуйста, все. И на сцене тоже все. Начните говорить с Богом. Посвящайте себя по-новому Ему. Первая категория людей – это люди, которые только ходят за Иисусом благодаря чудесам, которые Он делает. И есть такие люди в этом зале сегодня. Вы ходите в церковь, в эту церковь, не потому что вы познали Его, не потому что вы зажгли мосты, а потому что Он делает чудеса. Здесь происходит чудеса в этой церкви.
Поэтому выходите сюда. Закройте глаза, девушки. Молитесь себе за себя. Начните посвящать себя Богу сейчас по-новому. И скажите Ему: Господь, все. Я не хочу двигаться за внешними, за видимыми больше. Я хочу только за Тобой идти, за личностью Христа. Я хочу открыть себя себе. Я хочу познать Тебя. Вторая категория людей. Может быть, вы тоже здесь, в этом зале. Вы знаете себя. Молитесь, все мы молимся дальше. Смотрите на Иисуса, представьте Иисуса перед собой и посвящайте себя Ему. Это люди, которые ходят за Иисусом, потому что они ищут лидера, авторитета, идеального человека. Они ищут, кого поставить царя. За кем бы они покрыли, под кем бы они покрыли. Ради пастора, ради личности, ради мужа, ради жены, ради лидера, ради кого-то. Может быть, вы один из тех. Покайтесь в этом грехе, потому что это тоже грех. И те, которые ходят ради чудеса, это тоже грех. Покайтесь в этом грехе и скажите Ему: Господь, все. Я не хочу больше ради видимых, ради людей служить Тебе, ради людей ходить, ради людей служить, работать для Тебя. Нет. Отрекаюсь от этого греха. Отвергаю этот грех. Каюсь, Господь. Со слезами давайте будем раскаиваться. Чтобы Его милость превозмогла над судом. Чтобы Его искупительная сила и кровь освободила нас. Я не хочу следовать за Тобой, Господь. Только из-за пастора или из-за людей, или из-за личности. Третья категория людей. Закройте глаза, продолжайте молиться все. Это люди, которые ходят в эту церковь только чтобы состояться. Используйте Бога. О, это кощунство. Потому что Бог дает процветание здесь. Потому что Бог здесь, вы можете состояться как певец, музыкант. Потому что вы можете здесь состояться как бизнесмен, как человек. Потому что вы можете здесь получить достоинство, репутацию хорошую, хвастовство, хвала. Вы используете Бога, и Бог знает ваше сердце. Он говорит: вы следуете за мной, вы не мои, вы не мои. Раскайтесь перед Богом. Давайте будем каяться перед Богом за этот грех. Что, Боже, помилуй меня, что я Тебя использую. Теперь Ты меня используй. Я принадлежу Тебе вся и все. Не потому что я съел и насытился. Или не потому что я хочу есть и насытиться. Хожу за Тобой. Я хожу за Тобой, потому что Ты владеешь мною. Я Твой. Отрекаюсь за этот грех. Каюсь в этом грехе. Третья категория людей. Это как Петр, который говорил: мы уже оставили все. Вы думаете, и вы думали до сих пор, что вы что-то оставили ради Бога. Вы думали до сих пор, что я столько жертв уже сделал. Я столько уже делал, я столько уже потерялся. Вы гордитесь вашей жертвой для Бога. Не осознавая, что все, что вы имели, это даже не ваше, это Его. Покайтесь в этом грехе. Покайтесь в этом грехе. Каждый в себе. И скажите им: Господь, помилуй меня. Они оставили дом, оставили семью, оставили бизнес только ради одно. Потому что они имеют скрытый план, скрытый тайна, скрытый секрет, что Господь все-таки он же, может быть, он даст, может быть, он сделает меня помощником, может быть, я буду иметь положение у него, или может быть, он... Вы имеете тайные свои планы. Вы имеете что-то, которое вы не хотите выпускать с руки. Вы готовы... Бог сейчас мне говорит это слово. Это слово есть для многих людей здесь. Бог сейчас мне говорит это слово знание. Вы говорите, что вы готовы все отдать. Вы это знаете, но только не что-то. Но вы удерживаете за что-то. Еще есть. Но только не это. Вы думаете, только чтобы Бог этого не спросил. Только не это. Только не это. Вот Господь, возьми все. Ты знаешь, что я уже много всего делал.
Я уже столько жертвовал, я готов все делать. Но вот это, вот мое замужество может быть. Вот, не спроси, чтобы я уехал с Украины. Вот что-то такое еще у кого-то есть. Закройте глаза и говорите Господу, Господь, все, и это отдаю. Только не ребенка, только не сын, только не семья. Скажите ему, все от тебя идет, и все от тебя идет. Я все отдаю тебе сегодня. Сокрушитесь перед ним. Умерите. И это смерть. Что я умираю для своих планов. Я умираю для своих желаний. Хочу отдаться полностью тебе. Я не хочу иметь тайных программ. А если ты хочешь, когда тебе угодно, ты сделаешь все. Ты исправишь все в моей жизни. Зажгли ли вы мосты? Сожгли ли вы мосты за собой? Скажите Богу об этом сейчас. Все. Сожигаю эти мосты. Все. Не хочу вообще. Все. Куда нам идти? Господи, открыл ли ты себе, что Иисус есть не просто твой Спаситель, но и Господин, и твой Господь. Является ли он твоим Господом? Готов ли ты идти, куда он скажет, что идти? Хоть каждый день идти молиться, ты будешь молиться. Иди стань среди ночи молиться, будешь молиться. Иди, я не знаю, куда это проповедовать, ты будешь идти проповедовать. Господь ли он твой? Или ты еще имеешь твои желания какие-то, чтобы, я сам еще решаю. Скажи, давайте посвятимся Ему. Скажем, Господь, все. Объявляю свою похорону. Свои же собственные. Все, не хочу сам ничего. Отвергаю себя. Сожег ли ты мосты? Господь ли он для тебя? Или просто Дед Мороз, который раздает подарки тебе? Вкусил ли ты слово живое, что он действительно есть слово, которое стало жизнью, что без него нету жизни? Открыл ли ты, что он, познал ли ты он, но уверовали и познали, что ты Христос, что он есть жизнь, без него нету жизни? Господь, мы сокрушаемся перед Тобой сегодня. Мой Иисус, мы сокрушаемся. И даем себе как живые жертвы Тебе сегодняшнего дня. Возьми нас! Употреби, как Ты хочешь. Употреби, как хочешь. И прославься в нас и через нас. Скажите, повторите за мной, Господь. Господь, все, я сдаюсь Тебе полностью сегодня. В этот Твой день рождения я отдаю свою жизнь за Тебя. Как Ты однажды отдал жизнь за меня. Свои желания, чувства, хотение, покараю все Тебе. Возьми меня полностью. Не хочу следовать за Тобой. Только ради чудеса, которые я вижу. Помилуй меня, грешника. Я не хочу следовать за Тобой. Только ради авторитетов церкви. Прости мне за этот грех. Я не хочу следовать за Тобой.
Потому что только ради надежды насытиться и исполниться в жизни. Я не хочу искать своего, следуя за собой. Помоги мне, Господь. Прости мне. Хочу просто принадлежать Тебе полностью. Господь, не хочу иметь тайные программы, скрытые тайны. Я хочу просто быть единым с Тобой. Хочу посвятить жизнь и сердце Тебе. Как апостолы, ученики это делали. Все, что Ты потребуешь, я даю. Я не удерживаю себе ничего. Все Тебе принадлежит. И если Ты хочешь, чтобы я жил таким образом, я так и буду жить. Только чтобы моя жизнь прославила Тебя, Господь. Используй меня во славу Твою. Во имя Иисуса Христа. Аминь.